Добрый день, мои дорогие! Добро пожаловать ко мне на кухню! Сегодня готовлю очень простой, домашний и очень вкусный торт «Зимняя сказка». В составе торта клюква. Для меня эта ягода ассоциируется со снегом, зимой и новогодней сказкой. Давайте приготовим. Для бисквита нам понадобится 2 средних куриных яйца, 300 грамм муки, 200 грамм сахара, 200 грамм сметаны. Сметану можно взять любой жирности, у меня 20%. 200 грамм сгущенного молока, 20 грамм какао-порошка, 10 грамм разрыхлителя для теста и буквально 1/5 часть чайной ложки соды. Муку добавляем в разрыхлитель для теста, соду, какао-порошок. Все тщательно размешиваем, а затем просеиваем. Куриные яйца слегка взбиваем, затем постепенно всыпаем сахар и взбиваем в легкую воздушную массу. Она должна посветлеть и увеличиться в объеме в 3 раза. Не прекращая взбивания, постепенно добавляем сгущенное молоко, сметану и еще пару минут прорабатываем миксером. В последнюю очередь всыпаем мучную смесь и быстро замешиваем однородное тесто. Можно замешивать при помощи миксера, но только коротко и быстро. Долго месить тесто не нужно. Выпекать бисквит я буду в разъемной форме для тортов диаметром 24 см. Низ формы я застелила бумагой для выпечки, борта ничем не смазывала. Форму можно несколько раз прокрутить, для того, чтобы бисквит был более ровным. Выпекаем в предварительно разогретой до 180 градусов Цельсия духовке. Печется бисквит примерно 40-45 минут. Готовность определяем деревянной палочкой. Она должна выходить чистой, без следов теста. Свежеиспеченный бисквит прямо в форме ставим на решетку и даем полностью остыть. Когда бисквит полностью остынет, его можно будет вырезать из формы. Разрезать бисквит желательно не ранее, чем через 2-3 часа после выпечки. Вот так он выглядит на разрезе. Разрезаем бисквит на 3 коржа. Бисквит пока откладываем. Для пропитки коржей нам понадобится 3 столовые ложки воды и 2 столовые ложки сахара. Вливаем воду в сахар. Воду с сахаром нагреваем, чтобы полностью растворился сахар. Доводим до кипения, варим буквально 1 минуту. И затем даем полностью остыть. Для прослойки торта нам понадобится 300 грамм свежей клюквы. У меня клюква из морозильной камеры, я ее предварительно разморозила. 100 грамм сахара, 20 грамм крахмала. Желательно использовать кукурузный крахмал, но подойдет и картофельный. И 60 мл воды. Также нам понадобится небольшое количество тертого шоколада. Буквально 20-30 грамм. Крахмал разводим в холодной воде. В клюкве всыпаем сахар. Клюкву можно слегка подавить ложкой либо толкушкой, чтобы часть ягод раздавилась и клюква дала сок. Клюкву с сахаром ставим на плиту, доводим до кипения. Если жидкости мало, можно часть ягод раздавить ложкой, чтобы было больше сока. Поварим буквально 1-2 минуты. Тонкой струйкой вливаем разведенный крахмал. И поварим еще 2-3 минуты, чтобы крахмал проварился и не ощущался в готовом торте. 2 коржа, нижний и средний, хорошо пропитываем сахарным сиропом. Посыпаем тертым шоколадом. Сверху выкладываем горячую подваренную клюкву. На каждый корж выкладываем примерно половину. И оставляем коржи до того момента, когда начинка полностью остынет. Для крема нам понадобится 250 мл молока, 250 мл жирных сливок для взбивания жирностью 30% и выше. Я обычно беру 35% сливки, на этот раз у меня сливки жирностью 33%, они тоже подойдут. 180 грамм сгущенки, 30 грамм крахмала, желательно использовать кукурузный крахмал
Если нет, берите картофельный. Сахар по вкусу. Я взяла 30 грамм, 5 грамм порошкового желатина и пакетик ванильного сахара, либо чайная ложка ванильного экстракта. Пакетик это 8 грамм. К желатину добавляем немного холодного молока и оставляем набухнуть. Холодным молоком разводим крахмал. В кастрюльку кладем сгущенное молоко, сахар, ванильный сахар. Если будете использовать ванильный экстракт, то его нужно добавлять в уже готовый крем. Вливаем оставшееся молоко и все хорошо размешиваем. Добавляем разведенный крахмал, ставим на плиту и варим до загустения. После того, как крем загустеет, поварим его еще 2-3 минуты, для того, чтобы проварился крахмал и не ощущался в готовом торте. Крем перекладываем в отдельную миску. Набухший желатин аккуратно прогреваем до полного растворения. Вливаем желатиновый раствор в горячий заварной крем и хорошо промешиваем. Вот такой по густоте крем получается в результате. Даем крему остыть примерно до 40 градусов Цельсия. То есть он должен быть не очень горячим, но в то же время и не должен полностью остыть. Достаем из холодильника жирные сливки. Напомню, что взбиваются только очень жирные и холодные сливки, поэтому до того момента, когда вы начнете работать со сливками, они обязательно должны быть в холодильнике. Очень желательно охладить еще и емкость, в которую вы будете взбивать сливки, и даже лопасти венчика. В сливки я добавлю еще 30 грамм сахарной пудры. Сахарной пудры можно взять по вкусу или не добавлять вовсе. И взбиваем до устойчивого состояния. Порциями добавляем взбитые сливки в заварной крем и размешиваем миксером. Действуем быстро, поскольку в заварном креме есть желатин, сливки у нас холодные. Если не поспешить, то в креме могут образоваться желатиновые нити. И наш крем готов. На сервировочную тарелку кладем первый корж, выливаем половину крема, разравниваем. Сверху выкладываем второй корж. Выкладываем вторую половину крема и также разравниваем. Оставшийся третий корж пропитываем сахарным сиропом. Выкладываем третий корж сверху и убираем торт на несколько часов в холодильник, чтобы торт хорошо охладился, стабилизировался, застыл крем. Украшать торт я буду засахаренной клюквой. Нам понадобится 150 грамм клюквы, 100 грамм сахара, 50 мл воды и примерно 2-3 столовые ложки сахарной пудры. В кастрюлю вливаем воду, всыпаем сахар. Следим, чтобы полностью разошелся сахар. После начала кипения варим буквально 1-2 минуты, до появления таких крупных пузырей. Кастрюлю с сиропом снимаем с огня и даем слегка подостыть. Не нужно дожидаться, чтобы сироп полностью остыл, но в то же время он не должен быть очень горячим, поскольку в горячем сиропе ягоды клюквы лопнут. И в таком виде оставляем на час-полтора. Сироп должен полностью остыть. Затем выкладываем на сито, чтобы стек лишний сироп, а затем свободно раскладываем. Я раскладывала на дощечке, застеленной бумагой для выпечки. Можно дощечку обтянуть фольгой или раскладывать, например, на тарелке. И оставляем подсохнуть. На тарелку выкладываем сахарную пудру. Я добавлю еще немножко крупного сахара, чтобы рисунок был поинтересней. Выкладываем клюкву и обваливаем ее в сахаре. Клюкву в сахаре свободно раскладываем и даем полностью высохнуть. Достаем из холодильника торт, снимаем форму. Сверху торт я покрою белковой глазурью.
Для ее приготовления нам понадобится 1 яичный белок и примерно 100-150 грамм сахарной пудры. Мне очень нравится белковая глазурь, поскольку она просто готовится и получается такой ослепительно белой. Но как вариант можно использовать сахарную глазурь, которая готовится из сахара и воды. Можно приготовить шоколадную глазурь из белого шоколада и сливочного масла. Или разделить весь подготовленный крем не на 2 части, как это сделала я, а на 3 части. Третью часть крема можно залить сверху, на последний корж. В этом случае можно и вовсе обойтись без глазури. К яичному белку постепенно добавляем сахарную пудру и растираем. На канале есть отдельное видео, посвященное белковой глазури. Ссылку поставлю под этим видео. Если есть какие-то вопросы, заходите, посмотрите. Вот такая по консистенции должна получиться глазурь. Промазываем белковой глазурью верх торта. Украшаем торт засахаренными ягодами клюквы. И наш торт готов. Вот такой он получается. Зимний, морозный, сказочный. И красивый на разрезе. Итак, наш торт готов, и мне остается пожелать вам приятного чаепития. Приготовьте, попробуйте. Очень надеюсь, что он вам тоже понравится. Спасибо, что были со мной, смотрели видео, и всего вам самого-самого доброго. До новых встреч, до новых видео.